Среди наемников крупнейшей частной военной компании Blackwater, ныне переименованной в Академи, существует некий рейтинг боевых навыков, силы воли и стремления к победе бойцов разных стран мира. Отметим, что сотрудники именно этой ЧВК оказывали самую активную поддержку войскам США на Ближнем Востоке. Эти люди реально льют кровь в горячих точках, им безразличны потери среди мирного населения. За деньги готовы на все. Для нас важно знать о том, как они относятся к вероятному противнику, оценивая его боеспособность. Никто не знает, где и когда мы с ними столкнемся. Итак, рейтинг. Африканские племена. Беспорядочная стрельба, прицельность 0. Часто шпарят в землю прямо себе под ноги. Привычное дело попасть в своего. Разбегаются в стороны после нескольких жертв или выстрела из танка. С ними воевать даже не интересно. Рейтинг мяса. Африканские регуляры. Отличаются от своих диких собратьев только наличием формы и скромными навыками прицельной стрельбы. С дикарями воевать умеют, но столкновение с более умелым противником, даже арабами, приводит их в панику и бегство. Действовать в гармонии с бронетехникой не умеют в принципе. Рейтинг мяса в упаковке. Арабы. Наемники, повстанцы, многие регуляры. Понятия тактики и стратегии для них далеки. Их война – выстреливать в сторону противника ящики патронов, зовя при этом Аллах в бар и периодически взрывая себя всем, что попадает под руку. Исключение регуляры. Те относительно молчаливы, дисциплинированы и даже умеют пользоваться гранатами. Панику не бросаются, но те еще трусы. Рейтинг – удобная мишень. Американские регуляры. Сколько фильмов снято о непобедимой американской армии. Есть только одно «но». Янки абсолютно не умеют воевать без артподготовки, танков и авиаударов. Если территория не была выжжена до состояния безлюдной пустыни, солдаты туда не пойдут. А если идут, то назад не возвращаются. Стреляют очень неплохо, отлично скоординированы, но робеют перед любым сопротивлением, после чего становятся легкой добычей. Потери переживают тяжело, вплоть до полной потери боеспособности. Трусы. Рейтинг «кусачие собаки». Американские наемники. Неплохие бойцы, умеют действовать как командой, так и в одиночку. Прекрасные стрелки. Встречаются отчаянные особи, с которыми исправиться порой непросто. Но у них есть очень слабое место – мораль. И отсутствие мотивированности, кроме денег. Трупу деньги не нужны, поэтому большинство из них не лезет туда, где совсем горячо. И всячески избегают первой линии огня. Рейтинг «псы войны». Азиаты. Про регуляров сказать сложно. Наемники же способны доставить мучительную головную боль любому противнику. Если действуют группой, что у них в голове непонятно, но они способны на любое безрассудство. Прекрасно стреляют, часто действуют из засады, в которую противник попадает согласно хитроумному плану. Азиатам наплевать на поддержку техникой, самолетами и снарядами. Им плевать, есть патроны или нет. Главное – наличие собратьев. Но в одиночку они, увы, становятся бесполезны. Рейтинг «Армия императора». Кавказцы и афганцы. Сильные, выносливые и храбрые воины. Прекрасные стрелки. Умеют действовать группами, в одиночку, мотивированы и коварны. В бою действуют грамотно, знают тактику и стратегию, не пугаются техники и авиаударов, эффективно действуют из засад. Единственное слабое место – не способны драться до последнего вздоха. Редкий боец готов пожертвовать собой ради общей победы. Если только он не шахид, но это совсем другая история. Рейтинг «Настоящие бойцы». Русские. Противодействовать взводу русских наемников – лютая кровавая история. Они дерутся до конца, до последнего патрона, а когда кончаются боеприпасы, пускают в ход все, что есть под руками. Смертельно ранил русского, не трогай его, скорее всего, перед смертью. Он зажал в своей руке гранату без чеки. Русские изобретательные, обладают прекрасной интуицией и чрезвычайно храбры. Самолет прилетел, собьют саперной лопаткой. Танк – ничего страшного, если не сломаны руки. Бойцы, ни разу не державшие СВД, в критический момент способны попасть из нее на пределе дальности. И все равно, что это был последний патрон. Будут бить врага самой винтовкой. Тактика и стратегия – запросто. Любым составом от армии до полуживого калеки, держащего в одиночку роту противника. Русские, даже наемники, не способны отступать. А если отступают, будьте уверены, они просто бегут за патронами. Все сказанное касается и армейцев, которые более-менее обстреляны. Впрочем, боевые навыки приобретаются уже после первого боя столкновения. Рейтинг «Войны».